Давайте откроем, пожалуйста, Бытие 17. Бытие 15. 17, прошу прощения. Будем читать с 1 по 7 стихи. С 1 по 7 стихи, 17 глава. Авраам был 99 лет, и Господь явился Аврааму и сказал ему: «Я Бог всемогущий». Давайте мы скажем: Господь есть Бог всемогущий. И он так и говорит: «Я есть Господь всемогущий. Я Бог всемогущий. Я Бог всемогущий». Мы служим всемогущий Богу. Всемогущий обозначает, что Он все может. Ходи передо мною и будь непорочен. Это плохой перевод. В английском в оригинальном там написано: ходи передо мною и будешь непорочен. Разница есть? Ходи передо мной и будешь непорочен. Я верю в этом. И я проповедую именно об этом сегодня. Ходи передо мной и будь непорочен. И будешь непорочен. Ходи передо мной, чтобы был непорочен. Второй стих: «И поставлю завет мой между мной и тобой, и весьма возмущу тебя». И пал Авраам на лице свое. Бог продолжал говорить с ним и сказал: «Я, вот завет мой с тобой, ты будешь отцом множества народов, и не будешь ты больше называться Авраамом, но будет тебе имя Авраам, ибо я сделаю тебя отцом множества народов. И весьма расплажу тебя, и произведу от тебя плоды, и цари народы, вернее, и цари произойдут от тебя. И поставлю завет мой между мною и тобою, и между потомками твоими после тебя в роде, и завет вечный в том, что я буду Богом твоим и потомков твоих после тебя. И дам тебе и потомкам твоим после тебя землю, по которой ты странствуешь, всю землю хананскую, во владение вечное, и буду им Богом». Человек, у кого проблемы с пальцами левой руки, Господь исцеляет вас. Я повелеваю эту проблему уйти прочь во имя Иисуса. Братья и сестры, я проповедую сегодня на теме: ходи перед Богом и будь непорочен. Или ходи перед Ним, чтобы быть непорочен. Бог говорит: я всемогущий Бог. Я всемогущий Бог. Это значит, я Бог, который все может. И Бог, который явился нам с вами, братья и сестры, это не Бог, которому только одно маленькое вещь возможно. Это не Бог, который просто на 50% или на 60% или на 40%. Бог, кому мы пришли, Бог, который посчастливился нам и спас нашу грешную душу, это Бог всемогущий. Он всемогущий Бог. Иногда мы забываем это. И Он не хочет, чтобы мы это забыли. Поэтому Он явился специально тому человеку, кого Он уже призвал. Он говорит ему: слушай, твои отношения не соответствуют моему имиджу. Иногда и слишком часто наши отношения к Богу не соответствуют Его имиджу. Наши отношения часто уменьшают Его величие. И поэтому Он говорит: пойми раз и навсегда, чтобы ты знал, я Бог всемогущий. Я Бог всемогущий. Так что каждый раз, когда тебе приходится думать о Боге вообще, думай о Нем, как о всемогущем Боге. И потому что я всемогущий, ходи передо мною и будешь непорочен. Ходи передо мною и будешь непорочен. Ходи передо мною и будешь непорочен. Видите, причина, почему мы можем ходить по этой земле в чистоте, праведности и в победе, это просто потому, что мы ходим перед Ним.
Только когда мы можем ходить и будем ходить перед Богом, мы будем беспорочны. Непорочны, чистыми. Слишком многие из нас переживают. А смогу ли я жить чистую жизнь? Могу ли я жить без греха? Могу ли я, чтобы я не упал? А я боюсь. И мы слишком... Вспомни, что Он всемогущий Бог. Он может тебя держать непорочным. Он может тебя держать в совершенстве. И все то, что надо для этого, это ходить передо мной. Очень часто мы это не понимаем. Что значит ходить перед Богом? Знаете, многие из нас, мы не ходим перед Богом. Знаете, что мы делаем? Мы веруем в Бога, а не ходим перед Ним. Это заблуждение. И это есть источник нашей проблемы, неприятностей. Самые желаемые отношения, которые Бог хотел бы иметь со своими детьми, это не отношения того, чтобы мы верили в Него как Бога. Самое большое отношение, которое Он хочет иметь с тобой, с вами, со мной, это отношение общения, жизни, общения, общительности, хождения, чтобы мы ходили рука об руку. Бог хочет, чтобы ты ходил с Ним, чтобы ты ходил перед Ним. Хождение с Богом, это дает тебе все самое большое, это источник твоей радости. Если ты будешь ходить перед Богом, ты не можешь быть грустным. Невозможно быть в депрессии, когда ты ходишь перед Богом и ходишь с Ним. Потому что в Его присутствии изобилие радости написано. В Его присутствии изобилие радости. Поэтому, если ты будешь ходить перед Богом, ты получаешь автоматически все, что тебе надо для жизни. Ты не можешь ходить перед Богом и быть поражением. Люди падают, люди теряют поражение только тогда, когда они отходят из Его лица. Но пока ты ходишь в лице Господа, ты счастливый человек. Пока ты ходишь с Ним, рука об руку, у тебя нет проблем. Если ты можешь просто научиться держать Бога перед собой с утра, ты просыпаешься. Обычно мы держим что угодно, слишком много мусора перед собой. Мы просыпаемся, я забыл что-то делать на работе. Если ты проснешься и вспомнишь Господа, все. Господь, я отдаю тебя в твои руки сегодня. Я буду ходить с тобой сегодня. И это была моя проблема, когда я пришел к Богу сначала. Я просыпаюсь, потому что я надо молиться. И я молюсь Богу. Это ерунда. Как будто Он там, и я здесь молюсь Ему. А потом вечером, только когда мне надо спать, я вспоминаю Его. Бог не хочет, чтобы ты Его вспоминал только утром и вечером. Ходи передо мной. Ходи со мной. Слава Богу, что я вырос. Теперь я хожу с Ним. Машина, музыка играет, или я сам с Ним. Разговаривал с кем-то, и я думал, он не знает. Но Бог между нами. Он рядом. Он со мной. Он надо мной. Я внутри Него. Я общаюсь с Ним. Я думал, что молитва – это то время, когда я назначаю с Ним. Я молюсь с утра. Каждый день я молюсь. До сих пор тоже я молюсь. Но это только один из процессов общения с Ним. Я общаюсь с Ним. Не обязательно молиться и так далее. Есть разные способы. Ходи передо мной. Ходи со мной. Просто держи и отношение такое, что Бог с тобой везде. Не просто на небе Он видит, смотрит на тебя. Нет, Он с тобой. И Евангелие от Иоанна, 13 глава, 20 стих, написано, что день вы будете знать, что вы во мне. Что день вы будете знать, что вы во мне. И я в вас. Значит, Он не покидает вас. Однажды моего друга остановили здесь, в Киеве. Он шел из проповеди, когда у него не была машина. Шел с проповеди, и его там между домами, И его остановили во дворе каком-то. И сказали ему, вот негр, слава Богу, мы поймали тебя. Что это вы ходите с нашими девушками. So, мы ненавидим 6 ребята. Мы ненавидим негров, потому что они ходят с нашими девушками. Они не имеют права. Потому что вы грязные, и вы ходите с нашими.
Он говорит, нет, я верю, что я не хожу с вашими девушками, мне это запрещено, я не гуляю. Они говорят, что нет, мы все равно вас видим каждый день. Говорит, я не такой. Он говорит, нет, невозможно, ты же не это самое. Он говорит, нет, вот, невозможно, ты значит тоже ходишь. И они окружили его, и хотят его бить. Он говорит, они вытащили нож. И говорит, что мы тебя убьем сейчас, потому что нету одного черного, кого мы поймали, который ушел. Просто так. Мы должны тебя отомстить. А он говорит, что вдруг просто пришло ему на голову. Он говорит, вы знаете, что я не один? Но как это? Это наша территория, ты здесь один. Это наша территория, здесь никого нет. Он говорит, я не один. Хорошо, делайте, что вы хотите, но вы ничего со мной не сделаете, потому что здесь я не один. Он говорит, а кто еще здесь? Саша, иди смотри. Володя, иди смотри. Алоша, иди сюда смотри. Они начали смотреть. Я не один. Вы ничего мне не сделаете. Потому что я не один. Они не знают, что пока они говорят, иди смотри. Они начали спорить. Ну, куда иди? Он убежит, куда иди? Начали между собой спорить. Он никого нет, он неужели? Он просто ушел, они пока начали драться между собой. Ходи передо мной, я всемогущий Бог. Я Бог всемогущий. Ходи передо мной. Многие из нас, мы не ходим с Богом, мы приходим к Богу в гости. По утрам в гости. Господь, спасибо, что я проснулся. До свидания. Бай-бай, пока. Я пошел на работу. Или вечером, Господь, я пойду спать. Ну, спасибо. Опять побежали утром. До свидания, Бог. До следующего дня. Ходи передо мной, чтобы быть непорочен. И будешь непорочен. Ходи передо мной. Ходи передо мной. И будешь непорочен. Ходи передо мной. Это значит ходить с Богом. Now, Бытие 5 глава, 14 стих или какой, написано, что кто-нибудь, ребята, hello, иди сюда, парень. Бытие 5 глава, 24 стих. Бытие 5, 24 стих написано. И ходил Енох перед Богом, и не стало его, потому что Бог взял его. Братья и сестры, да откроет вам глаза Бог о том, что значит ходить, и важность, и сила, которая в том, чтобы ходить с Богом. Когда я только что стал проповедником, когда я знал, что я буду проповедовать в четверг, я целый день молюсь, Лова. Я начинал пуститься 2 дня перед проповедью, чтобы Бог сделал чудо, чтобы Бог пришел. Или в воскресенье я начну молиться. Это не серьезно. Вот я ушел из дома с утра и пришел на проповедь сегодня. И вы думаете, что Бог ничего не делает? Потому что лучше ходить и быть с Ним постоянно, чем приходить к Нему в гости. Ходи со мной, ходи передо мной. И будешь совершенным. Совершенным во всем. Совершенным моей силой. Ходи со мной. Будешь совершенным моей силой. Потому что если ты ходишь с Богом, все то, что у него есть, переходит на тебя автоматически. Ходи передо мной, ходи со мной и будешь непорочен. Что такое непорочность? Ты будешь совершенным. Совершенным в чем? Совершенным благодати моей. Аллах Асакая. Ходи, когда ты на работе, ходи передо мной. Когда ты в транспорте, ходи передо мной. И будешь совершенным. Совершенным в чем? Совершенным моей любви. И ты не будешь больше знать, что такое раздражение и ненависть. Оно не будет перестанет существовать для тебя. Ты перестанешь знать, что такое гнев. Ходи передо мной. Держи меня в твоем фокусе. Держи меня в твоем поле зрения. Знай, что днем я с тобой, знай, что утром я с тобой, знай, что вечером я с тобой, знай, что в туалете я с тобой, знай, что в машине ты со мной, я не покину и не оставлю тебя. Ходи передо мною и будешь несовершенным.
То есть нас знает, что все равно, несмотря на то, что мы пока даже не ходим перед ним, то все равно он с нами. То есть с его стороны нет проблем. Он все равно там. Но что значит ходить перед ним? Это значит возьми это в настоящее время, принеси это в действие. Живи в этом. Если даже Бог с тобой, вот он со мной, а я даже его никогда не заметил. Я могу ходить вокруг него. Я думаю о другом. Кутушки надо купить. Работу надо сделать. Он даже стоит, он тебя останавливает, ты его вытягиваешь с дороги. Это не так ходят с Богом. Если действительно ты осознаешь, что он рядом, больше вспоминай об этом. Больше вспоминай, что ты есть дух. Больше вспоминай, что ты не один никогда больше в жизни. Нам больше вспоминай, что он окружает тебя. Нам больше вспоминай, что ты в нем. Нам больше вспоминай, что он в тебе. Нам больше вспоминай, что его дух живет в тебе. Больше вспоминай, что ты есть его храм. И вспоминай его, когда ты работаешь. Вспоминай его, когда ты пишешь письмо. Вспоминай его, когда ты заключаешь контракты. Вспоминай в нем, наслаждайся его присутствием. Говори с ним, люби его. Вспоминай его почаще. Ты можешь вспоминать его, открыв Библию. Ты можешь вспоминать его, поспеть ему песни. Ты можешь вспоминать его, размышляя о его слове. Ты можешь вспоминать его, прославляя, поклоняясь его в духе. Ты можешь вспоминать его, моляя в духе святом. Ты можешь вспоминать его, просто кричив аллилуйя иногда. Ты можешь вспоминать его объятием. Просто практиковать, упражняться в его присутствии. Просто представить себе, что он наполняет тебе. И объять его, положи свою голову на его грудь. Иногда взять его за руки, ты его не видишь, но ты знаешь, он там, взять его за руки духовными глазами, ходить погулять с ним. Ты можешь быть перед Богом, и тогда не то, что ты будешь непорочный, его полнота входит в тебе. Но его сила, его благодать начинает извлекаться из тебя. Ты даже не будешь думать, что есть грех, тем более о том, чтобы грешить. Тебя никогда. Потому что ты ходишь перед ним. Ты ходишь перед ним. Вот почему мы не смотрим на эти грязные фильмы, эти порнографии, или как называется? Порнографии и всякие голливудские фильмы. Потому что чем ты живешь, тем ты питаешь свою голову. Если ты будешь напитать свою голову ерундой, тебе будет тяжело ходить перед Богом. Ты будешь только думать, сосредоточиться, и только грязи ты будешь вспоминать. Закрываешь глаза, ты видишь голую женщину. Закрываешь глаза, видишь голую мужчину. Когда перед Богом никогда не будешь ходить. А наоборот, представь перед Богом, что Бог с тобой. Нету ерунда там. Если ты очень размышляешь о чем-то, размышляй о Слове Божьем. Я во Христе Иисусе. Я впереди, я не буду назад. Я головой, я не буду хвостом. Он сказал, что тот больше, тот, кто во мне, чем того, кто в мире. Я спасен. Я искуплен. Я сын живого Бога. Я буду править миром вместе с ним. Я сила его во мне. Он говорит, сие даю вам силу, власть. И никакая сила вражью не повредит. Вот есть много слова Божьего, над чем можно размышляться. Вспоминай его слово. Но если ты только что читаешь романсы, разные романсы, Джеймс Хадли Чейз, Агаты Кристи, ты только будешь романсы думать в голове. Вместо чтобы думать о слове Божьем и ходить перед Богом. Ходите передо мной, будет непорочный. Ходи передо мной. Вот он перед собой. Он всегда с тобой. Вот он здесь. Ты меня только видишь, но мы не плоские люди. Мы не используем только физические глаза. Мы используем духовные глаза. Мы знаем, что он здесь. Мы знаем, что он вездесущий. Мы знаем, что его дух живет в нас. Мы знаем, что мы возле него. Мы знаем, что он с нами. Он говорит, что я буду не только в вас, но с вами. Он здесь. Упражняйте это побольше. Разговаривайте с ним побольше. Не просто с утра. С утра я думал, что каждый верующий должен молиться хотя бы час до того, как уйти из дома. Хотя бы, может быть, ночью, как получается. Хотя бы перед сном. Но каждый верующий должен проводить время конкретно с Богом. Час, 2, 3. Но кроме этого, регулярно, фиксированный, иди перед ним каждый день.
на работе, может быть, ты продавец, вспоминай его. И тогда ты с его любовью ты сможешь служить людям. С его естеством ты сможешь проявляться нуждам людей. Аминь. Это от этого все начинается. Если ты будешь ходить перед Богом, у тебя не будет проблем, чтобы жить святую жизнь. Псалом 118. Псалом 118. 9 по 11 стихи. 118, 9 по 11 стихи. Молодежи, послушайте. Как юноши содержат чистоты путь свой, хранением себя по слову твоему. То есть, если его слово будет в моей голове, я размышляю об этом, я храню себя Словом Божьим. Скажите, что Слово Божье есть охрана. Слово Божье – это охрана. Оно не будет работать для вас как охраной, если вы не применяете его. Применяйте Слово Божье в вашей жизни. Применяйте его сознательно. Ходи перед Богом через посредством Слова Его. То есть, когда мы берем Слово Божье в вооружение, когда мы вспоминаем Слово Божье, когда мы размышляем о Слове Божьем, мы используем его как охрану. Как охрану. Вы знаете, что такое охрана? Есть такие крупные ребята, которые работают охранниками. Но если ты их не нанимешь на работу, они не смогут тебя охранять. То же самое Бог дает нам охрана Его Словом. Слово Божье есть наша охрана. Как оно может охранить меня, когда я начну размышлять над этим Словом? Оно охранит тебя от нечистоты. Оно охранит тебя от соблазна. Оно охранит тебя от беззакония. Оно охранит тебя от греха. То есть, потому что когда ты размышляешь о Слове Божьем, ты ходишь перед Богом. Когда ты размышляешь, ты думаешь постоянно о Слове Божьем, это значит, ты ходишь перед Богом. Размышление над Словом Божьим есть один из способов, как нам ходить перед Богом. И это автоматически, хочешь не хочешь, ты не можешь размышлять о Слове Божьем и жить во грехе. Конечно, я знаю, что есть проповедники, которые живут во грехе. Это потому, что они только проповедуют Слово Божье, они не живут Словом Божьим, они не ходят перед Богом. Они не применяют это. Можно это говорить, но не применяют это, не размышлять над этим. Вот здесь об этом и говорится, как юноши содержат в чистоте путь свой, хранением себя. Видите, хранение себя по слову своему. И Слово Божье есть охрана. Заметьте это себе, напишите это. Слово Божье есть моя охрана. Слово Божье есть моя охрана. Напишите это в себе в Библии. Слово Божье есть моя охрана. Кто-то скажет, зачем тогда у вас охрана? У меня нет охраны. У меня есть ребята, которые помогают. У них нету пистолета, нету гранаты, нету ножи, нету ничего, нету пистолета, нету газа. Даже башка нету, башечка нету. Они просто мне помогают нести вещи, это хорошо с ними. Но охрана моя есть Бог, потому что я хожу перед Ним. Его Слово есть моя охрана. Слово Божье охраняет. Слово Божье есть охрана. Слово Божье есть охрана. Оно может охранить твое тело от болезни. Оно может охранить твои пути от греха. Оно может охранить твои души от порочности. Оно может охранить твои мысли от гадости. Оно может охранить твои глаза от ерунды. Слово Божье есть охрана. Кто-нибудь слышит меня? 10 стих. Всем сердцем моим ищу тебя. Когда ты начинаешь преклонять и свое сердце, и подключать твое сердце к исканию Богу, это значит, ты ходишь перед Богом. Всем сердцем моим ищу тебя. Я хожу перед Богом, значит. Не дай мне уклониться от заповедей твоих. Не дай мне уклониться от заповедей моих, потому что я ищу его. Я думаю о нем. Он дорог для меня. Я ищу его. И тогда он не даст мне уклониться от заповеди его. В сердце моем закрыл я слово твое. То я не просто в голове моей положи слово его. Не просто в уста говорит иногда, но в сердце моем. У меня есть его слово, чтобы не грешить перед ним. Почему? Я сохраняю слово его в сердце моем, чтобы не грешить. Слово его есть охрана. Опять подтверждение.
То есть, один из способов ходить перед Богом, это размышлять над словом Его. Это ходить словом Его. Потому что Иисус Навин, 1 глава, 8 стих, написано, что размышляй об этом слове день и ночь. И тогда избавит тебя от пути нечестивой и даст тебе успех. Когда мы размышляем и живем в Слове Божьем, это значит, мы ходим перед Богом. Другой способ, как мы можем ходить перед Богом, это ходить перед Богом в общении. Fellowship, communion. Fellowship – это общение. Communion – это общение. Мы общаемся с Духом Святым. Первое послание Иоанна, 1 глава. Первое послание Иоанна, 1 глава. Давайте посмотрим. Мы общаемся с друг другом, этим самым мы ходим перед Богом. Кому было приятно, или кому приятно вообще, что он ходит в церковь? Вам лучше, когда вы видите других верующих. Конечно, мы общаемся с друг другом, мы общаемся с Словом Божьим, и нам становится хорошо. 1 глава, 1 послание Иоанна, 3 стих. О том, что мы видели и слышали, мы слушаем Слово Божье, мы видим чудеса, что Он делает. Возвещаем вам, чтобы и вы имели общение с нами. Зачем мы проповедуем Библию? Зачем мы свидетельствуем? Зачем Бог проявляет нам чудеса и знамения? Чтобы мы могли иметь общение с Богом Отцом. Все цели нашей проповеди, это не просто верить в Бога. Верить в Бога – это иллюзия. Масса людей верят в Бога на улице. Верить в Бога и не просто ходить, но это не самое главное. Мы хотим иметь общение с Иисусом, и с Богом Отцом, и с друг другом. Имея общение с Богом, мы ходим в непорочности. Имея общение с Богом, мы ходим в совершенстве Его. Имея общение и ходя с Ним, посредством проповеди, мы принимаем все Его полнота, все Его благодать приходит на нас. А когда мы ходим перед Богом, мы общаемся с Ним, тогда Его слава проявляется через нас. Его дерзновение и милость приходит в нас, потому что мы ходим перед Ним. Мы недалеки от Него. И все то, что у Него есть, они у нас. Вы понимаете меня? Поэтому написано, что мы сосуды Божьи. Сосуды. Что такое сосуды? Это стакан. Вот у меня стакан здесь. Это моя сосуда. Это сосуда для меня. Она обслуживает меня. У меня стол. На столе у нас много сосудов, особенно когда у нас гостей. Бог говорит, что мы сосуды. Я стакан. Он Бог. Если я обслуживаюсь Богу, я в Его присутствии. Если я обслуживаю Его, я могу слышать то, что Он говорит. Я могу слышать, как Он дает повеление ангелам. Поэтому я могу слышать Его голос и знать, что Он вообще делает это. Поэтому я могу ходить перед Ним и общаться с Ним, потому что я на Его столе. Я в общественном общении с Ним. Я могу молиться Ему любое время. Я Его сосуда, я перед Ним хожу. Я вообще не ухожу из Его присутствия. Я там живу, хороший. Я сосуда у него глаза, я ему обслуживаю. Он кушает меня, он использует меня, он наливает меня, он использует меня. Вот мы должны ходить именно и жить так перед Богом. Ходи передо мной и быть непорочен. И когда Енох это понял, сила Божья насколько пропитались в Енох, насколько он был пропитан Божьей славой, что земля Божья недостойна ему. Единственное место, где он мог жить, это было на небеса. Поэтому Бог ему даже не дождался время, чтобы он умер. Он собрал его, чтобы он продолжал там жить. Потому что он там жил в духе все время. Поэтому и Бог собрал его плоть с собой. Ходи передо мной и будь непорочен. Ходи передо мной. Каким образом мы можем ходить перед ним? Я говорю, через общение. 3 стих там говорит 1 глава. То, что мы видели, то, что мы слышали, возвещаем вам, чтобы и вы имели общение с нами. Цель, это все то, что мы делаем, цель нашей проповеди, цель нашего возвещения, чтобы вы имели общение с нами. А наше общение с Отцом и Сыном Его, Иисусом Христом, наше общение с Отцом. Самое главное, что мы можем иметь. Поэтому Дух Святой написано, благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа да будет с вами. Поэтому Дух Святой был дан нам специально.
2 Коринфи нам 13 глава 13 стих. Дух Святой был дан нам специально, чтобы мы могли иметь общение с Богом Отцом, Сыном Его. Поэтому специально, чтобы мы могли ходить перед Богом. Чтобы мы могли ходить непорочно перед Ним. Просто чтобы мы могли ходить рука об руку с Богом. Чтобы мы могли ходить, общаясь с Богом. Чтобы мы могли ходить в Божьей полноте. Если ты ходишь перед Богом, тогда, вы знаете, тогда тебе даже порой не приходится молиться за себя. Я не помню, когда я не приходится молиться за себя больше. Все. Когда я понял, что можно ходить перед Богом, я не молюсь за себя несколько лет. Только изредка. Все мои молитвы, это либо поклонение Богу, либо возвращение Господу, или молитва за других, и все. Потому что мои проблемы решаются автоматически в Его присутствии. Все. Ходи передо мной и будь непорочен. Перед Ним. В Его присутствии изобилие всего. Перед Ним ходить. Вот где прелесть. Вот где сила. Вот где подъем. Вот где настроение. Вот где благодать. Каким образом еще мы можем ходить перед Богом? Перед Богом. Тогда мы ходим в духе. У каждого из нас есть дух. Или совесть. У нас есть совесть. Это не Дух Святой, у нас наш Дух, это наш совесть, как бы. Но у нас еще есть Дух Святой. Но когда мы ходим в Духе, это значит, мы ходим перед Богом. Что значит Дух, ходить в Духе? Потому что у каждого есть плоть. Плоть тянет в одну сторону, плоть в другую. Плоть – это похоть ушей, похоть плоти, гордость житейская. 3 проявления плоти. Гордость, я такой. Похоть ушей, похоть плоти, не хочется. Когда я только что приехал сюда, где-то 13 лет тому назад, я соблазнялся с каждое лето. Я не могу нормально ходить в лето по улице. Потому что каждый хочет обнажиться, чтобы на него смотрели. И я смотрю, я не хочу смотреть, я смотрю все равно. Но когда я стал ходить и ходить с Богом, я даже не замечаю, куда ходите, как ходите и так далее. Не до этого, просто я хожу в нем. Даже если я смотрю, я даже не вижу ничего. Потому что я полный Богом, я Божьими глазами теперь вижу. Вот. Ходить в духе, потому что, как значит ходить в духе? Потому что когда ты ходишь в духе, ты начинаешь чувствовать то, что Бог хочет чувствовать. А что значит ходить в духе? Это значит делать противоположно того, что плоть тянет делать. Когда тебе хочется гордиться, делать наоборот. Смирись. Закрой глаза. Когда тебе хочется приобретать, успокойся. То есть делай противоположное того, что плоть хочет. Это значит ходить в духе. Просто ходить по велению духа. Ходить по велению сердца. Ходить по твоей совести. Ходить в духе. Быть водимым духом. К Римлянам, 8 глава, 5 по 10 стихи. 5 по 10 стихи. Ходи передо мной и будь непорочен. Ходи передо мной и будь непорочен. Ходи передо мной. Только хождение с Богом обеспечивает нам победу в этой жизни. Если не так, вы будете вот такими христианами. Посмотрите сюда. Вы будете такими христианами. Сегодня вот такой высоты, воскресенье особенно, вот четверг. На служение вот такой наверху, завтра внизу. Опять воскресенье, вверх. Вы будете зиг-заг, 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 зиг-зиг. Если вы не будете ходить перед Богом, у вас будет сегодня так хорошо, а завтра плохое настроение. Так хорошо сегодня. Потому что вы не стабильны с Богом, вы не ходите перед Богом, вы просто иногда посещаете в гости, приходите, гости. В гости пришел, так хорошо. Ушел домой опять, внизу. Опять в гости пришел, опять так хорошо. Ходи передо мною. Вот все, что нам надо. Ходить с ним. Ходить перед ним. Обожаться его везде, в автобусе, в троллейбусе.
Душою, сердцем, не просто головой, а душой. Сосредоточиться. Причувствовать его духа, присутствие возле тебя. Не просто во время молитвы, нет. Знаете, во время молитвы можете представить себе Бога и чувствовать, что Он здесь, я люблю тебя. Не только во время молитвы. Вы можете привыкать к этому. Не только во время молитвы, на улице, везде, чувствовать Его присутствие. Вот Он здесь, вот Он возле меня. Я люблю тебя, Иисус, ты дорого для меня. Вспомни какой-то стих. Но с тобой живу я, ими мы двигаемся, ими мы живем, ими мы существуем. Слава тебе, Господь, ты чудный. Я свет миру, аллилуйя, я соль земли. Чудно. Римляна 8 глава, с 5 по 10 стихи. Ибо живущий по плоти, о плоском помышляет. О чем ты помышляешь? О чем ты думаешь? О плоском помышляет. Живущий по плоти. О плоском помышляет. А живущие по духу, о духовном. Очень важно, что мы думаем. Очень важно, что мы думаем. Что мы думаем, определяем вообще, будем ли мы жить по плоти или по духу. Конечно, я не думаю, что, я не говорю, что брось семью, брось мужа, я говорю, я не хочу думать о вас. Тогда садистом будешь. Я имею в виду думать о здоровом вещи. Думать о светлых вещах. Думать о положительных вещах. Думать о линии Слова Божьем. Плоские о плоском помышляют. А живущие по духу о духовном. 6 стих. Помышления плоские, суть смерть. Если вы думаете просто о плоском постоянно, это убьет вашу радость. Суть помышления по плоской это смерть. Это принесет смерть в настроение. Это убьет твою радость, убьет твое веселье, убьет твое здоровье, в конце концов, убьет твое счастье в жизни, в конце концов, когда ты думаешь о плоском. Мужская жизнь приведет к смерти, мужское помышление приведет к смерти. Поэтому мы не должны формировать свои мышления по системе этого мира. Мы должны ходить перед Богом и думать, как Он. Думать согласно Его Слова. Думать, как Он говорит. Думать о светлом. Думать о свете. А помышления духовные дают жизнь и мир. Жизнь и мир. Что бы ни случилось, ты будешь в мире и покое. Потому что ты будешь думать правильно. Что бы ни случилось, ты будешь иметь жизнь радостную. Жизнь, настроение, жизнь, улыбка, жизнь, радость. Потому что ты думаешь правильно в отношении Слова Божьего. Потому что плоские помышления суть вражда против Бога. Ибо закону Божью не покараются. Да, и не могут. Поэтому живущие по плоти Богу угодить не могут. Но вы не по плоти живете, а по духу. Если только Дух Божий живет в вас, если же то Духа Христова не имеет, тот и не его. А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но Дух жив для праведности. Аминь. Мы можем ходить перед Богом, живя по Духу. Не то, что исполнять, вот это можно, это нельзя, это можно, это нельзя. Не. Это не о чем мы говорим. Просто ходить перед Богом праведности. Аминь. По вождению Духа, по вождению сердца, по вождению совести. Не делай ничего против твоего сердца, и все. И ты будешь жить по Духу. Не делай ничего против того, что ты знаешь, что Слово Божье говорит. Ты будешь его. Это не закон. Это просто жизнь. Аминь. В это место Писания, которое я говорил, Иисус Навин, 1 глава, 8 стих. Иисус Навин 1, 8. Это еще принесет тебе не просто безопасность, это еще принесет тебе благословение. Это принесет нам всем благословение. 8 стих. Да не отходи сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь. Почему он говорит, что поучайся в Библии в любое время, и утром, и днем, день и ночь? Почему нам надо заниматься Библией? Чтобы привести свое мышление в порядок. Чтобы мы могли думать правильно, чтобы мы могли думать по духу. Дабы в точности исполнять все, что в ней написано. И чтобы мы могли быть исполнителями слова. Чтобы мы могли быть делателями, не просто слушателями слова. Тогда ты будешь успешен в путях твоих. Когда мы ходим по духу, и когда мы ходим перед Богом, есть успех в этом.
Ходить перед Богом это обеспечивает тебя успех автоматически. Тогда ты будешь иметь успех во всех путях твоих. И будешь поступать благоразумно. И твое поступка, твое отношение будет всегда благоразумно. А будет корректное отношение к жизни. Корректные поступки в жизни. Люди будут восхищаться твоей мудростью. Ты будешь поступать правильно. Вы знаете, есть людей, которые перед кем нельзя бить. Потому что они тебя будут всегда бить, унижать. Или, тебе будет плохо, просто потому что ты перед ними. Но когда люди ходят благоразумно, ты перед ними, и тебе хорошо. Ты разговариваешь с ними по телефону, или даже в присутствии, тебе так приятно говорить с ними. Потому что у них есть жизнь, они ходят перед Богом. И суть жизни и мир у них. И когда они говорят, тебе приятно. Потому что они носят присутствие Божье с собой. Потому что Слово Божье, они размышляют о Слове Божьем день и ночь. И они исполняют это Слово. И у таких людей всегда будет успех. Всегда будет успех. Чтобы дьявол не делал, Бог превратит это в успех. Что дьявол может пытаться уничтожить их, но посмотрите в конце. Конце все равно Слово Божье исполнится. И у них будет успех. И они будут поступать благоразумно. И люди будут всегда знать, что эти есть чистые люди. И последнее, до того, как я уйду, давайте посмотрим это место, откуда мы начали. Бытие 17. Бытие 17. Ходи передо мной, будь непорочен. Это не просто дает без непорочности или без порочности человеку. Вот. Ответьте мне на такой вопрос. Кому здесь Бог говорит? Кому тут говорит, что ходи передо мной? И Бытие 17 глава. Кому? Нет, в этой книге, в этом месте. Кому? Аврааму. Так? Он изменил его имя в Авраам. Авраам говорил. Слушайте. Это значит Авраам. Есть пример, который Господь ставит перед нами. Это как его жизнь, как спектакль перед нами. И Бог дал ему, он говорит, что ты будешь примером для всего мира. Иди сюда, будешь Авраамом. Вот, я тебе поставлю прототипом. Вы знаете, что это прототип, да? Ты будешь прототипом для мира. То, что я скажу тебе, ты будешь это делать. Или не будешь это делать. Если ты это будешь делать, любой человек, кто сделает то же самое, будешь иметь такой результат, какой ты будешь иметь. Если ты не будешь делать, любой человек, кто не будет делать, будет тоже иметь результат, который ты будешь иметь, когда ты не будешь делать. Так? Ты как прототип, пример. Хорошо, я тебе даю первую инструкцию. Ходи передо мной. И люди весь мир увидят, что может иметь любой человек, кто ходит передо мной. И что Авраам делал? У Авраама была страшная проблема. У него не может быть ребенка. Ему уже 97 или сколько лет? 99 лет. У него еще нет ребенка. И Бог все равно пришел к нему. Ходи передо мной и будь непорочен. И он начал ходить перед Богом. Какие еще благословения не уходи? Только поближе сюда. Давайте посмотрим, что еще будет. Ходи передо мной и будь непорочен. Слава Богу, есть непорочности, когда мы ходим перед Богом. Все, мы в сохранности. Второй стих. И поставлю завет мой между мною и тобою, и весьма размножу тебя. Слушайте, он ходит передо мной, он непорочный, и второе, что у него будет, напишите, если вы ходите перед Богом, вы имеете завет с Богом. Все. Что значит завет? Это значит, Бог говорит, я беру ответственность за все твои проблемы, когда ты слушаешься мне. Я беру ответственность за все твои проблемы. Я решу все. Ты слушаешься мне и исполняй мои заповеди. Ходи передо мной, и я устанавливаю свой контракт с собой, свой завет. Слушайте, любой человек, кто ходит перед Богом, ты ходишь в автоматическом Божьем завете. Сверхъестественное Божье вмешательство. Это значит, все то, что будет тебе сделано, Бог берет это как на его адрес. Поэтому он говорит, кто благословит тебе, благословен будет. Я благословлю его. Кто проклинает тебе,
проклят будет. Потому что любой, кто проклинает тебя, получается, не проклинает. Я прокляну его. Потому что есть завет между ним и Богом. Слушай, самый лучший способ защитить себя, самый лучший способ привести Бога в действие вместо тебя. Привести Божьи силы, чтобы они начали защищать и работать за тебя, это ходить перед Богом. Потому что тогда его завет действует больше, чем когда-нибудь. Его завет начинает все, что человек делает в твой адрес, Бог принимает. Это вы не делаете. Потому что Иисус ходил перед Богом. Бог Отец ему сказал, вот сын мой возлюбленный. Слушайте ему. И кто принимает его, принимает меня. Кто отвергает его, отвергает меня. Почему Иисус ходил перед ним? Ты начни ходить с Богом. В свои размышления, в своем общении, в своем Слове Божьем, в хвале и поклонении. И посмотришь, его завет начинает действовать как никогда в твоей жизни. Ты в завете с ним. И он начинает брать все то, что сделано с тобою, на свой адрес. Ходи передо мной. И будет хороший. Это первый. Во-вторых, когда ты ходишь перед Богом, он говорит, весьма и весьма размножу тебя. Невозможно, чтобы кто-то ходил перед Богом и быть бесплодным. Чтобы быть бесплодным, я не имею в виду физически, но и физически тоже. Если ты будешь ходить перед Богом, у тебя будут плоды праведности. Ты будешь иметь радость. Ты будешь иметь мир. Ты будешь иметь, любовь. Ты будешь иметь долготерпение. Ты будешь иметь взаимопонимание с людьми. Ты произведешь, плоды духа будут просто истекаться перед тобой, потому что ты ходишь перед Богом. И у Бога только такие плоды есть. И у тебя будут плоды тоже в других областях твоей жизни. Ходи передо мной, и весьма умножу тебя. Невозможно, чтобы ты ходил перед Богом, и чтобы твой бизнес не почувствовал это на себе. Твой бизнес начинает чувствовать благословение на себе. Твой бизнес начинает улучшаться. Если ты ходишь перед ним, это окажется размножение во всех твоих направлениях. 24 стих. Авраам был, первый стих. Авраам был уже стар, и в летах преклонный. Господь благословил Авраам 7. Все. Потому что он ходил перед Богом. Вот он Авраам. Он ходит перед Богом, вот что будет. Ты, как бы тебя ни звали, Сандей, Саша, Николая, Лариса, Наташа, ходи перед Богом. И у тебя тут будет такой результат. Бог благословит тебя всем. Невозможно, чтобы было иначе. Потому что он Бог, он не меняется. Он такой же вчера, сегодня и во веки тот же. Он говорит, ходи передо мной, будь непорочен, поставлю завет между нами, умножение размножу тебя. Так, 3 стих, и пал Авраам на лице свое. Авраам поклонился, и Бог продолжал говорить с ним, и сказал, вот завет мой с тобой. Ты будешь отцом множества народов, что это размножение. И не будешь ты более называться Авраамом, но будет тебе имя Авраам, ибо я сделаю тебе отцом множества. Он изменил его имя, его идентификацию изменил, его личность изменил, его облик изменился, только потому что он ходил перед Богом. Слушай, все, кто когда-нибудь ходили перед Богом, их судьба изменилась. Ты не можешь ходить перед Богом, чтобы твоя судьба не изменилась. Твоя судьба изменится. Твоя судьба изменится к лучшему. Не к худшему, но к лучшему. Твоя судьба изменится. Твоя судьба изменится. Если ты будешь ходить перед Богом. Ходи передо мной и будешь совершенен во всем. Будет совершенная радость. Будет совершенный мир. Будет совершенная победа. Совершенная благодать. Совершенное размножение. Ходи передо мной и будешь непорочен. Давайте преклоним наши головы и говорим, Господь, все. Я благодарю Тебе, я буду ходить перед Тобой, ибо Ты всемогущий Бог. Преклоните вашу голову и поговорите с Ним. И скажите Богу все, Господь, я буду ходить перед Тобой. Я принимаю это решение, я буду держать Тебя в моем облике, я буду фокусироваться с Тобой утром, днем, ночью, утром и днем. Я буду вспоминать о Тебе. Я буду ходить с Тобой в духе. Я буду ходить с Тобой, Господь, в прославлении.
chwale, воспоминания, в Слове Твоем, размышления. Я буду ходить с Тобой всегда, Господь. Буду ходить с Тобой. Все, кто первый раз хотят ходить перед Богом, хотят покаяться перед Богом, хотят принять Иисуса в сердце, вы хотите действительно познать Бога. Он говорит, я Бог всемогущий. Я Бог всемогущий. Больше Него нет. Больше Него нет. Что невозможно для Него. Бог говорит, ходи передо мною и будь непорочен. Кто хочет ходить перед Богом в чистоте, победа над грехом, победа над падением, победа над всякой неудачей, кто хочет ходить в чистоте, победа в христианской жизни. Вы не хотите зигзаг, зигзаг, зигзаг. Сегодня хорошо, завтра плохо, сегодня... Если вы будете ходить перед Богом, Бог это гарантирует вам. Бог исцеляет кого-то из вас, у кого опухоль в груди. Правый грудь. Положите руку, правый грудь, именем Иисуса. Будьте исцелены. Это номер один, что Бог дает вам. Ходи и будь непорочен. Второе, что Бог дает вам. Ходи передо мною, и я весьма размножу тебя. Кто хочет, чтобы Бог увеличивал его? Увеличивал, размножил его бизнес, его работу, его семью, его дом. Ходи перед Богом, и ты увидишь Божье размножение. Он говорит, что ходи передо мной и поставлю мой завет между тобой и мною. Кто хочет, чтобы Бог начал взять ответственность за него? Чтобы Божий завет действовал как никогда в вашей жизни. Это ходи передо мной и поставлю мой завет между нами. Поставлю мой завет между нами. Ты начни ходить перед Богом и поставлю мой завет. Начни ходить перед Богом и размножу тебя. На четвертое, говорит, ходи передо мною и изменю твою судьбу. Ты больше не будешь Авраам, ты будешь Авраам сегодняшнего дня, отец многих народов. Бог изменит твою судьбу, ходи передо мной, и твоя судьба изменена. Твоя судьба изменена. Твоя судьба изменена. Поднимите ваши руки, примите это все. Давайте помолимся. Скажите Господу все. Я посвящаю себя тебе. Я хочу ходить перед тобой. На работе. Хочу думать о тебе. Размышлять о твоей благости. На улице. Я хочу вспоминать о тебе. Постели своей хочу думать о тебе. Утром я хочу благодарить, слушать тебе. Буду ходить с тобой. Потому что я принимаю непорочность. Во имя Иисуса по вере. Я буду ходить в чистоте победы. По вере. Я буду ходить, Господь, в Твоем размножении. Я буду ходить в Твоем размножении. В Твоем изобилии, Господь. Я буду ходить в Твоем завете. В Твоей защите. В Твоей безопасности. Я буду иметь измененную судьбу. Ходя перед Тобой. Я принимаю обновленную судьбу. Спасибо Тебе, Господь. Поднимите руки, я буду молиться за нас. Если у вас какие-то проблемы, просто дайте Господу. Сегодня пришло конец вашей все горе, вашей неприятности. Божье изобилие изливается. Если вы начинаете ходить перед Ним, все, совершенство приходит в вашу жизнь. Господь, именем Иисуса. То, что Авраам получил, мы получаем. Верою и принятием решением ходить перед Тобою. Господь, мы принимаем верою, Господь, непорочности. Мы принимаем абсолютную победу над поражением. Именем Иисуса.